очень хорошо, в принципе, для Осетии, что эта тема вновь зазвучала, потому что чем больше дорог и путей между Северной и Южной Осетией, тем проще формировать единое экономическое и социальное пространство в рамках одной большой Осетии. Мамисон должен стать локомотивом вообще развития туризма на Северном Кавказе. Рядом с Мамисоном практически нету населенных деревень сейчас. Но через перевал по военно-Остинской дороге можно довольно быстро доехать до Квайсы. Квайса тоже сейчас теряет численность населения, как и вся Южная Осетия, люди оттуда уезжают. Но если появится военно-Остинская дорога, она заработает, она будет отремонтирована, вокруг нее будет развита инфраструктура, то житель Квайсы сможет добираться до Мамисона буквально в течение получаса. А значит, он сможет предлагать свои услуги и товары в этой курортной зоне и зарабатывать. Более того, решается вопрос привлечения рабочей силы в Мамисон. В теории можно возить людей из Мамисона в Кударское ущелье. В целом, Остины очень заинтересованы в реализации этого проекта, в том, что военно-Остинская дорога заработала, потому что сейчас, если на севере Осетии все-таки будет реализован этот транспортно-логистический хаб, то в каком-то смысле эта логистика будет и распространяться на Южную Осетию. Южную Осетию она тоже будет охватывать. А чем больше транспортных узлов находится на территории Северной и Южной Осетии, тем проще вести переговоры с той же Грузией, тем проще давить на Грузию, потому что у нас формируется довольно сильная переговорная позиция. Хотите получать товары, хотите пользоваться этой логистической инфраструктурой, ну тогда идите на уступки по вопросу Южной Осетии. Поэтому очень важно, чтобы этот проект дальше реализовывался, а не оставался в рамках разговоров и размышлений экспертов.